Разыгрываем 50 тысяч призов для предпринимателей в Альфа-банке. Откройте бесплатный счет для бизнеса и гарантированно выиграйте автомобиль, смартфон или другой ценный приз. Альфа-банк. Лучший банк для бизнеса. У многих предпринимателей есть понятная мечта – создать династию и оставить бизнес детям, а в идеале – внукам или правнукам. Увы, по статистике, срок жизни среднего бизнеса в наше время 15 лет. В мире всего несколько тысяч компаний, основанных больше 200 лет назад. Компаний старше 1300 года еще меньше, всего 65 штук. Чем они занимаются? И чем вообще нужно заниматься, чтобы построить бизнес, который потенциально унаследуют ваши потомки в 40-м колене? Сегодня поговорим про несколько примеров самых старых брендов планеты, старше многих государств и некоторых мировых религий. Кстати, примерно половина таких компаний находится в Японии. Официально самая старая действующая фирма планеты Земля – японская строительная компания Канго Гуми. Считается, что основана она в 578 году нашей эры. Это тяжело осознать. Прошло всего 100 лет после падения Римской империи. В Центральной Америке процветает империя майя, а Канго Гуми взяла первый подряд. Заказчиком был японский принц-регент по имени Сётоку Тайси. Он пригласил в Осаку строителей из Кореи для того, чтобы построить первый в стране буддийский храм – святилище Ситенна-дзи. Среди этих корейских мастеров был плотник Канго Сигетсу. После того, как храм достроили, он остался в Японии и основал собственное предприятие, которое специализировалось на строительстве и реставрации храмов, святилищ и замков. Следующие 40 поколений занимались примерно этим. В Японии, к счастью, зятья могут брать фамилию жены, так что иметь потомков мужского пола для непрерывности рода не обязательно. Ну а дочерей владельцы Канго Гуми старались в таких ситуациях выдавать за лучших плотников страны. Любопытно, что храм Ситенна-дзи неоднократно горел. Компания Канго Гуми не особо возражала. Восстановление и ремонт этого памятника архитектуры были одним из основных источников ее дохода. Храм много раз разрушался, но Канго Гуми отстраивала его заново. Во время Второй мировой его разбомбила американская авиация, и очередную реконструкцию сделали уже из бетона для надежности. Там же, в Осаке, расположен другой знаковый объект Канго Гуми, один из самых известных замков Японии. Заказчиком был легендарный военачальник Тоётоми Хидэёси, объединитель Японии. Замок тоже стоит до сих пор. Может, наверное, и штурм какой-нибудь выдержать, если понадобится. Стиль Канго Гуми можно описать как типичный японский перфекционизм. Любой работник сначала 10 лет учился, а потом еще 10 проводил в статусе подмастерья. Разные бригады внутри компании при этом еще и соревновались между собой. Революция Мэйдзи, которая случилась в 1868-м, компанию не очень смутила. Так сказать, феодальную раздробленность пережили, переживем и это. Фирма лишилась многих привилегий, но смогла перестроиться. Примерно в этот момент тогдашний руководитель Есисада Канго оставил потомкам свод из 16 заповедей. Некоторые пункты там касаются чисто деловых вопросов. Контроль качества, клиентоориентированность, обучение – такие вещи. Но есть про одежду, еду, алкоголь и отношения в коллективе. По-настоящему тяжелые времена наступили в 1920-е. Стало как-то не до строительства храмов, а новый авторитарный режим вообще планировал искоренить в стране буддизм. В 1927-м очередной руководитель Канго Гуми даже свел счеты с жизнью из-за финансовых трудностей. Его жена Йосии Канго стала первой и единственной женщиной во главе Канго Гуми. Она впервые за 1000 лет провела некоторые структурные реформы, а также добилась от правительства выгодного госзаказа на производство деревянных гробов. В условиях скорой мировой войны это было дальновидно. 20 век Канго Гуми пережила, хотя постепенно теряла заказы и специализацию. Но по-настоящему ее подкосил только крах японской экономики в конце 80-х. И то дело там было не в стройке, а в неудачных инвестициях в недвижимость. В 2006-м компанию поглотил крупный строительный холдинг. Но это по-прежнему отдельное юрлицо, и члены семьи Канго продолжают строить и ремонтировать храмы.
Каждый месяц, 1 и 15 числа, они собираются на небольшую молитвенную церемонию в память о принце Сётоку, благодаря которому все это когда-то и началось. Одна из самых старых компаний Европы тоже тесно связана с религией, что довольно забавно, если учесть, что это вообще-то ресторан. Чтобы прожить столько лет, бизнесу важно адаптироваться к быстро меняющимся реалиям. И сегодня это не только про кризисы, но и про защиту своих данных. Одна лишь утечка паролей может принести огромные финансовые и репутационные убытки. Чтобы застраховать себя в этом вопросе, лучше довериться профессионалам. Хороший выбор – российская компания Passwork, которая стала победителем премии CamNews Awards в номинации «Лучшее решение для работы с паролями». Вот уже более 10 лет менеджер паролей Passwork помогает тысячам компаний обеспечивать безопасность в условиях динамичного цифрового мира. Passwork позволяет централизованно хранить корпоративные данные, безопасно делиться ими с сотрудниками и защищать компанию от утечек и взломов. Достаточно установить Passwork, пригласить коллег и добавить учетные данные от нужных сервисов. Сотрудники быстро находят нужные пароли, а администратор управляет правами пользователей, отслеживает все действия и проводит аудит безопасности. Например, если сотрудник увольняется, Passwork автоматически определит, к каким паролям у него был доступ, пометит их как скомпрометированные и предложит администратору сменить их. Одним словом, все под контролем, даже когда вы об этом не думаете. Если хотите, чтобы ваша компания просуществовала десятки, а может и сотни лет, держите руку на пульсе. А менеджер паролей Passwork поможет вам в этом, ведь это основа информационной безопасности. Оставил ссылку в описании. Кстати, тестирование для компаний бесплатно. Штифтскулинариум находится в Зальцбурге, прямо в Бенедиктинском аббатстве Святого Петра. Впервые его упоминает Алкуин Йоркский, ученый и придворный императора Карла Великого, в 803 году нашей эры. В те времена Штифтскулинариум был одновременно гостиницей и трактиром для паломников. Сам монастырь навек старше заведения. В XI веке он стал крупным центром виноторговли, что сильно добавило ему популярности. В начале XVI века местный аббат расширил винный погреб и обустроил таверну. Погреб, кстати, сохранился до сих пор. Есть легенда, что его посещал Христофор Колумб. Возможно, это вымысел, но из реальных знаменитостей сюда совершенно точно заглядывали Моцарт и Гайден, а из литературных персонажей заходил Фауст. Бесчисленное множество королевских особ, кардиналов, епископов и просто путешественников можно даже не перечислять. Строго говоря, это самый старый ресторан Европы, но не самый старый из работающих непрерывно. Это звание принадлежит одному мадридскому ресторану, который открылся в 1725 году. Штифтскулинариум периодически закрывался. Например, во время наполеоновских войн там разместили на постой каких-то французских солдат. Но он всегда открывался снова. В 90-х в очередной раз сменился владелец, который сумел завлечь к себе, например, Карла Лагерфельда и Билла Клинтона. Так что список селебрити продолжает пополняться. Как уже было сказано, больше всего компаний с тысячелетней историей зафиксировано в Японии. Там находится и одна из самых старых гостиниц в мире – Хаси Рёкан. Вообще это звание оспаривается, но факт в том, что Хаси Рёкан совершенно точно самая старая гостиница, без перерыва принадлежащая одной и той же семье. Хаси Рёкан был основан в 718 году на острове Хансю. Это традиционный формат отеля, где сервис превращен в ритуал. Гостям выдают кимоно и предлагают традиционный ужин. Когда-то это были гостиницы рядом с большими дорогами, а теперь скорее опыт для туристов, но такой, что назвать его аттракционом язык не поворачивается. У Хаси Рёкана есть особенно красивая легенда. Считается, что бог японской священной горы Хокусан помог местному священнику найти подземный горячий источник. У источника жрец велел своему ученику, сыну дровосека, построить рёкан. Фамилия ученика была Хаси, и его потомки вот уже 46 поколений управляют этим отелем. Гостиница столетиями обслуживала два типа приезжих: паломников, поднимающихся на священную гору Хокусан, и тех, кто прибыл погреться в термальных источниках. Кроме путешественников, эти источники ценят местные макаки,
Чтобы их никто не беспокоил, окружающую территорию даже сделали национальным природным парком. Хасирё-кан вполне может проработать еще 1000 лет, никак особо не изменившись. А всего-то надо было один раз найти идеальную локацию. Вернемся в Европу и опять поговорим про религию и питейные заведения. Тут явно есть закономерность. Родиной европейского пива традиционно считаются Чехия и Германия. В Германии много старых монастырских пивоварен, и в этом был практический смысл. Церковный бизнес освобождался от налогов, а труд самих монахов был бесплатным. Гордое звание старейшей в мире непрерывно действующей пивоварни носит Бенедиктинское аббатство святого Стефана, оно же Вайнштефан под Мюнхеном. Монахи варят здесь пиво с 8 века, а с 1040 года монастырь получил официальную лицензию от епископа города Фрайзинг, что и считается датой основания пивоварни. За следующие 400 лет аббатство святого Стефана 4 раза сжигали дотла. Трижды монахи сталкивались с чумой и даже пережили сильнейшее землетрясение. На аббатство нападали шведы, французы, австрийцы, к счастью, не одновременно. Каждый раз после этого приходилось отстраивать аббатство заново, что и делалось с чисто монашеским упорством. В 1803 году казалось, что монастырю пришел конец. Он пришел в упадок, его закрыли, а церковное имущество обратили в доход государства. Но пивоварня выжила и перешла под государственное управление королевства Бавария на правах национального достояния. Она до сих пор принадлежит баварскому правительству. В бывшем аббатстве сохранились старинные рецепты. По легенде, вкус пива тут не менялся несколько сотен лет. Друзья, на улице стремительно теплеет, и скоро в магазинах и на маркетплейсах появится новый номер чтива, с обложки которого мы прямо призываем вас отправиться в отпуск. Номер этот полностью посвящен путешествиям. Главным героем этого выпуска стал Гарик Харламов. Мы поговорили с ним о том, как самый ленивый человек в российском шоу-бизнесе объехал с концертами весь мир. Внутри номера большой материал, который расскажет, как набраться впечатлений, не покидая Россию. Мы подготовили гид по невероятным местам, которые часто остаются за страницами популярных путеводителей. Там северное сияние, окаменевшие великаны и памятник, который открывал российский император. Кроме того, мы выяснили, какие удивительные твари жили на краю земли, по мнению древних путешественников. Мы вспомнили, каким был золотой век дирижаблей и почему он продлился так недолго. И даже переложили на карту путешествия литературных героев от Одиссея до монаха из китайского эпоса «Путешествие на запад». Друзья, ссылку на предзаказ нового номера оставил в описании, ну а мы, собственно, возвращаемся к выпуску. Но если самое старое пиво у немцев, то можно предположить, что самое старое вино у французов или итальянцев. Удивительно, но нет. Старейшей винодельней в мире считается хозяйство Штаффельтерхоф в немецком городе Крёв в долине реки Мозель. И основали это хозяйство тоже монахи-бенедиктинцы. Первые упоминания о Штаффельтерхоф относятся к 862 году. Именно тогда, если верить документам Льежского архива, король Лотарингии Лотарь II подарил местные земли бенедиктинскому аббатству Ставло-Мельмеди, расположенному на территории современной Бельгии. Это аббатство, основанное за 200 лет до того, было примечательно своим статусом независимого княжества в составе Священной Римской империи. Кстати, название винодельческого хозяйства происходит от первой части названия аббатства, и его можно вольно перевести как «ферма Ставло». Как можно понять по упомянутым примерам, братья-бенедиктинцы были люди предприимчивые и не дураки выпить. Они сразу оценили преимущества местных склонов и разбили тут первый виноградник. В середине 18 века в хозяйстве уже росло 40 тысяч виноградных лоз, в основном рислинг. После французской революции регион захватили французы. В 1805 году на основании кодекса Наполеона виноградники с винодельней были конфискованы у аббатства, которое владело ими почти 1000 лет. У государства их выкупил некий Питер Шнайдерс. Известно даже за сколько. За 1773 прусских талера. Он-то и основал династию виноделов. В 20 веке хозяйство дробилось, потом снова объединялось, и сегодня потомки Шнайдерсов владеют 13 гектарами, из которых, как и 250 лет назад,
70% засажены рислингом. Ну и чтобы не ограничиться вином, закончим одним интересным английским производственным предприятием, которое нельзя назвать в строгом смысле частным. Но и 100% государством назвать его нельзя, по крайней мере на момент основания. В 886 году, во время правления английского короля Альфреда Великого, начала чеканиться серебряная монета достоинством в 1 пенни с его изображением и надписью «Лондония» на реверсе. Сегодня стоимость одной такой монеты составляет от 1,5 до 20 тысяч фунтов стерлингов. В связи с отсутствием других документальных источников этот год считается датой, с которой ведется история лондонского монетного двора. Сейчас мы его знаем как Королевский монетный двор Великобритании. В 886-м никакой Великобритании, конечно, не было. Ее еще предстояло объединить, чем по мере сил и занимался Альфред. В 1279 году монетный двор переехал в Тауэр, а несколько лет спустя там была введена особая процедура проверки свежеотчеканенных монет. Монеты, случайным образом отобранные из каждой партии, запечатываются в мешочки по 50 штук и помещаются в ящики для проверки 4 раза в год. Вот эта церемония, в которой принимают участие канцлер казначейства, руководители финансовых учреждений, представители Королевского монетного двора и члены так называемой почтенной компании ювелиров, сохранилась до наших дней и дошла до нас почти без изменений. Интересный факт. В 1696 году хранителем, а затем смотрителем Королевского монетного двора был назначен великий ученый Ньютон. Он занимал этот важный пост до своей смерти в 1727 году. Благодаря ему казначейству удалось добиться серьезных результатов. За 2 года старые неполновесные монеты были выведены из обращения. Производство новых увеличилось в 8 раз. А еще были разработаны эффективные способы по борьбе с подделками. Вот такой набор, не исчерпывающий, но показательный. Строительство храмов, гостиничный бизнес рядом со священной горой и макаками в горячих источниках, а также монастырский алкоголь и кухня во всех видах. Ну и производство денег, конечно. Какие из бизнесов, основанных в этом году, переживут следующую 1000 лет? Вот это, конечно, главный вопрос, но ответить на него смогут только историки будущего.